В этом видео я вам покажу, как я готовлю мидии из э, спагетти и помидорами по-неаполитански. Первым делом нужно почистить мидии Для этого ножичком Вокруг нужно соскрабать вот этот весь э, налет. Но сперва удаляем э, бороду. Вот эта борода. Ее нужно вытянуть вот так, не, не зажимая две ракушки э, вместе. Тянуть от э, узкого края к широкому. Если есть вот такие наростки, их нужно срезать обязательно. На порции нужно где-то 10-12 мидий больших. Ну, это уже все по вашему вкусу. И вот эти водоросли... Лучше э, перед тем, как мыть, ножом пройти и срезать. Если есть вот такие белые наростки, это тоже вапняк э, какой-то, его нужно срезать, потому что в соусе он будет как песок. Будете слышать на зубах, как песок. Э, он не вредит здоровью но неприятно вот так должна быть чистая полностью медиа потом моем под проточной водой и много раз сначала в посуде с водой моете потом переложить нужно в другую посуду обязательно эту воду вылить и по-новому и так раз 10-20 пока вода не будет чистой полностью. И сейчас мидии помытые, готовые. Можем приступать к приготовлению соуса. Но первым делом нужно положить, я советую, воду на пасту. Потому что соус готовится очень-очень быстро. Нам понадобятся помидорки, черри, где-то 4-5 штук на 2 порции зубок чеснока порезанный, петрушка мелко нарезанная. И я ложу перец чили горький. Большие помидоры черри разрезаем на 4 части, маленькие на 2. И в сковороду налить оливковое масло, положить чеснок, перец чили, помидоры и петрушку. Если есть маленькие дети, перец горький ни в коем случае не ложите а то они не будут кушать. Высыпаем мидии, накрыть обязательно крышкой и оставить готовить на огне больше среднего. Вода для спагетти закипела, посолить. Отварить спагетти аль денте варить столько времени, сколько пишет на упаковке. Вот прошло где-то 3-4 минуты, я открываю мидии и смотрю, крышку убираю и смотрю, все ли открылись. Если все открылись, добавляю перец черный, петрушку и выключаю. Когда выключила, обязательно накрыть крышкой нужно, чтобы пар не убегал. Еще этот соус помидоры ни в коем случае не нужно солить, потому что мидии очень-очень соленые. Добавить спагетти, вымешать и готово. Выложить на тарелки порционные, добавить петрушки и приятного аппетита. Смотрите мои другие видео, подпишитесь, комментируйте, делитесь видео. Спасибо за просмотр. Всем пока! Здоровья, удачи, пока.